Здравствуйте. Мы с вами находимся в операционной клинике Юнимед, и я сегодня вам хочу рассказать о таком состоянии, это даже заболеванием невозможно назвать, симптоме храпа, который мешает людям спокойно спать, спокойно, общаться, сосуществовать. Дело в том, что храп появляется по многим причинам. Очень частое состояние, которое приводит к храпу, это изменение, нарушение дыхания, изменение маленького язычка. Она увеличивается, удлиняется и создает прихрапывание в начальной стадии, и усиленно уже храп вызывается более таком удлинении вот этого данного симптома, данного заболевания. Это заболевание лечится легко и очень быстро. Делается операция увулитомия. Увулитомия делается тотально и частично. Тотальная увулитомия подразумевается под собой полное удаление маленького язычка с прилежащими тканями, либо частичное удаление у корня языка, у корня мягкого неба маленького язычка. И при этом после операции храп исчезает. Я хочу сейчас, чтобы вы показали аппаратуру, которой мы это делаем. Это радиоволновой аппарат. Он уникален тем, что аппарат называется Визалиус. Он уникален тем, что он удаляет бескровно, полностью вырезается и остается небольшой ожоговая поверхность. То, что не кровит во рту, это очень важно, потому что рот — это у нас постоянное место приема пищи, поэтому, соответственно, должно быть менее кровные операции, и по болезненности это совершенно безболезненно во время операции, но после операции небольшое там дискомфорт и чуть-чуть болезненность бывает 1-2 дня, потом в течение недели, 2 недели восстанавливается слизистая полностью после радиоволнового вмешательства, и больные выздоравливают от своего недуга.